Семь золотых, шесть серебряных и семь бронзовых медалей привезли с турнира Кубка Ассоциации по Мейбукан Гюдзюрю Карате До воспитанники секции карате школы номер 17. Турнир включал в себя и учебно-методический семинар, по окончании которого всем были выданы сертификаты о повышении квалификации. Североказахстанская ассоциация Мейбукан Гюдзюрю Карате До имеет свои преимущества перед другими, в основном из-за особенностей тренировок. Гудзюрю начинается и заканчивается санчин. Это энергетическая ката, которая акцент делает а, на развитие специальных физических качеств, это силы, выносливости, а, развитие внутренней энергии, которая необходима для а, бойца, и а, постановка дыхания. Также широко развита Мейбукан Гадзюрю это Ходзиунда, это работа с традиционными окинавскими а, инвентарем, отягощение, чиши, нигиригами, тан, которые также повышают специальные физические качества силы, быстроту, выносливость. Мне бы хотелось выразить большую благодарность администрации школы, которая создала все необходимые условия для результативной тренировки и подготовки сборной команды города Петропавловска к этому турниру. По методам таких тренировок из ребят получаются настоящие железные войны, ведь в ходе закаливания они способны выдержать любые нагрузки. Турнир проходил по всем правилам. Участники показывали свое мастерство в программах Ката, Кабудо и Кумите. Обладателем Кубка за лучшую технику стал Игорь Першуткин. Ездили на соревнования. Там ну, было, получается, у меня четыре боя. Первые три были сложные, конечно, но самым сложным оказался финальный бой. Встретился с чемпионом мира. И бой был очень сложный, потому что справа было основное время, и потом еще два дополнительных времени. Ну, в конце получилось так, что судья дал все-таки победу мне. Тренировками, конечно, доволен. Проходит все отлично. Ну, вырабатывается выносливость, масса как. Ну, помогает очень и в жизни. Специальными дипломами в номинации «За волю к победе» был награжден Михаил Бурлуев, Арсен Вайц, Илья Людвиг и Ширали Хакимов. А в номинации «За лучшую технику» награды получили Роман Муратов и Дамир Жанбурчина. Турнир стал проной точкой на соревнования более высокого уровня. И сейчас ребята усиленно тренируются, чтобы принять участие на чемпионате мира в августе 2014 года в городе Томске, куда в качестве почетного гостя будет приглашен президент Международной ассоциации Мейбукан Гюдзюрю Каратэ Акихито Яги из Японии. Максим Козлов, Юрий Искаков. Aparado.